тут муха. Вижу, ты возмущен. Очень возмущен. Кот, пожалуйста, выскажись по поводу этой возмутительной ситуации. Что будем делать с мухой? Будем охотиться на нее. Хм. Черт, куда же она делась? Только что же была тут. Попалась. Хочу попробовать тебя на вкус. Ням-ням-ням. Ты ее съел? Естественно. Тебя не кормят? Тебя не кормят, да? Хочу добавки. Мяу за лайки.